O problema documento é... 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 подняли вопрос об тасовании решений совета это по закону может сделать Меликовой. Но есть, комиссия, комиссия меликова вот. и а если решение есть, вот. есть и тогда нужно продавить кличка и резникова то есть мы должны знать чего мы идем в кабинет Кличку мы должны идти с конкретными требованиями с конкретными предложениями вот и все я готов выступить с пикером от в архитектуре в градостроительстве донести ему до сведения, если это возможно, я убедился, что очень трудно. Он не слышит и не понимает, что это. Вот. Поэтому, если нам удастся сегодня донести нашу позицию, очень хорошо, я буду считать это первой победой местного самоуправления на низовом уровне. Еще я вам всем благодарен. Отдельно сегодня я хочу извиниться перед Должен. охраной Должен. данного заведения, что они спровоцировали поломку турникета. Но это полностью на их ответственность возложено этот инцидент. Нас не пускали в нарушение Конституции Украины. Все понимают, о чем я говорю? Я показывал документы, просил пропустить. То есть охрана с перепугу забаррикадировалась. Руководство этого приватного акционерного общества забаррикадировалось. Понимаете? И вот тут вопрос Виталию Владимировичу надо ставить руку. Или он имеет влияние на своих застройщиков или нет, это тоже очень важно. На своих депутатов имеет он влияние или не имеет, это тоже очень важно. Поэтому не только вопрос там земли или вопрос какого-то дома. Мы должны шире ставить перед ним задачи местного самоуправления. Спасибо. Давайте поставим все основные эти на место, ребята. Піднімали питання про те, що нас мало, на було багато. Багато нас буде тоді, коли будемо підтримувати жонного. Я хочу звернутися до журналістів і до тих, хто буде пізніше в цій вечір. Аналогічна ситуація, на дивка. Будуть збори о 19-й годині. Проспект перемоги 71. Поможете? Сегодня о 19 стук, стук. Проспект Теремога, 71. Мужчины, ну давайте. Там, ну Там, Там маячку, это депутат Верховной Рады Третьяков. Деревниц,